что вот здесь вот будет вход. И все. Поэтому здесь... Ну, почему наше мнение не спросили? Просто поставили перед... Нет, правда... Понятное дело, у него сейчас выбора нет. Он просто приходит и уговаривает людей, потому что он хочет хоть как-то пользоваться этим помещением. Я не знаю, ты просил перевести квартиру, я не знаю. Да, я же с целью какой-то. Ты даже сейчас не продашь. Продать не продам. Говорю, написал. Сделать правительство. Ты правительство написал закон. Я живу в этом городе. Вы Население граждан. представляете? Вы на меня голос не повышайте. Вы не повышайте на меня голос. Доверенность пусть приносит. Какую доверенность я должен Приносит приносить? доверенность, что она ему доверяет. Я не хочу вообще, чтобы этот человек присутствовал здесь, потому что Молодец. искажает абсолютно всю информацию. Вы мне не запретите. Как-то так заходите, забирайте его. Он не представитель школьной 25. Это общественное место. Я здесь защищаю интересы граждан и свои. И не повышайте на меня голос. Вы уже совершаете преступление должностное. Я обвиняю. Вот вы сейчас это делаете. Вы говорите такие вещи, которые вообще непозволительно говорить. А здесь собрались кто? Тут собрались школьные 25, мы проводим. Здесь не школьные 25 собрались, здесь собрались люди. По инициатором этого общего собрания является администрация города в лице главы муниципалитета. Да. Общее собрание по поводу чего? Общее собрание школьной 25. По поводу чего? Люди, которые проживают на школьной 25. Я проживаю на школьной 25. Я проживаю на школьной 25. Предъявите свои документы. Я не обязан вам предъявлять ничего. Свои документы. И это не является основанием. А я не хочу с таким словоблудием разговаривать, понятно? Вы меня оскорбляете, это во-первых. Я ни слова не сказал никого. Здесь есть свидетели, тем более. Вот заметьте, человек ведет себя. Как это, конечно, как администрация, вот, это непристойно. Вот наш глава. Не, у него там отец живет, смотри. Конечно, Причем тут отец? и с нами прожил. Это такой же житель. Какой он житель? Какой он житель? Он что, прописан там? Ну, я не знаю. Да, я там прописан. Где вы прописаны? Я там прописан. Где вы прописаны? Я там прописан, на школьной 25. Я не обязан вам ничего предъявлять. Пускай, она яму себе копает, наоборот. Если выходить всем вместе. И, во-первых, я не считаю нужным здесь вообще сидеть. Доверьтесь мне, моему слову. Я вас, и как сами видите, я здесь ничего противоправного не совершаю. Человек, тем более в ее ранге, меня здесь еще оскорбил. В моем лице оскорбляет и вас. В этом подъезде родители живут в Пустовом. Я паспорт могу показать. Да дело не в этом, понимаете. Даже если бы я не жил, не имел отношения к школьной 25, как она говорит, у меня есть право приходить сюда, в это здание, и защищать свои права, требовать информацию, выяснять, контролировать действия органов муниципалитета. Нет, во-первых, закон о полиции, ты вообще лицо открытое, тебя-то я как раз и имею право снимать. Да. Полицейского я имею право снимать. Закон о полиции. Это здание общественное место, публичное, неограниченной доступности для любого количества граждан. Я могу сюда входить в любое время и снимать пропускной режим или какие-то ограничения, ради бога. А вот то, что вот делает она, видите, закрывает передо мной дверь. Это уже нарушение закона. Есть закон о статусе поведения госслужащих, есть закон о защите информации, об открытости работы госслужащих и местных органов. И я это все сделаю. Понимаете, меня не нужно ставить в такие рамки, что я должен называть все постатейно. Это невозможно сейчас сделать, не имея. Я назову. Мы с вами тоже будем конфликтовать, что получается. Там есть выход. Делайте общий коридор и Пусть выход там. делайте. Изменяйте проект. Вот и все. Ваша работа на этом закончилась. Понятно? Убирай, тебе сказала.
Вот за эти действия Убирай. я в прокуратуру на вас обязательно все подам. А это уже доказательство. Ну, как вам такое кино? Я был поражен. Как вы думаете, честного и порядочного человека фотокамера может так напугать? Я думаю, нет. Наоборот. Вот таково на сегодняшний день истинное лицо нашей местной власти в образе главы муниципального образования города Костерево-Жильцовой. Как видите, хамство и произвол чиновников переходят все дозволенные границы и порождает подобное неадекватное поведение. Это самоуверенность, безнаказанности и вседозволенности. Ну и уровень личного воспитания. Для меня становится очевидным, что этот человек попросту занимает чужое место и не вызывает больше моих симпатий как по моральным, так и по профессиональным критериям. Выход напрашивается сам собой – референдум о доверии. Надеюсь, вы меня поддержите в этом вопросе. И передаю эту инициативу будущему составу муниципального собрания депутатов города Костерева. Но это должны быть новые, смелые, порядочные и честные люди.